Если человек скрипит зубами, то это состояние называется бруксизм, скрежетание зубами. И на самом деле причин для бруксизма их очень много. У детей вообще считается это вариантом нормы в каких-то периоды жизни. Если это не закрепляется, если это не сильно выражено, то это может быть вариантом нормы. У взрослых людей одной из основных причин, которая способствует возникновению бруксизма, это стрессы, нервное перенапряжение, какие-то нарушения эмоциональной сферы. А могут быть какие-то другие причины тоже. Это и нарушение сна, в частности, нарушение дыхания во время сна, вот то же самое апноэ. Зачастую одним из проявлений симптомов может быть скрежетание зубами, когда человек вот подбуживается в момент разрешения вот этой остановки дыхания или на пике ее, может происходить в том числе какие-то вот такие звуковые феномены, которые будут похожи на скрежетание зубами и бруксизм.